А вы знали, что самый вкусный торт панчо можно приготовить за 5 минут? Для крема смешай 500 грамм сметаны, 300 грамм сгущенки и доведи до однородности. 500 грамм шоколадных пряников нарежь кубиком, добавь в крем и хорошо перемешай. Часть пряников выложи в миску, застеленной пищевой пленкой. Добавь консервированный ананас, грецкий орех. Еще раз пряники, консервированный ананас, грецкий орех. Сверху закрой все пряниками, утрамбуй. Застели пленкой, в холодильник пропитаться. Потом достань, переверни на тарелку, укрась шоколадом и подожди еще 30 минут. Вкусно!